Здравствуйте! Тема сегодняшнего видеоролика – это переносной тен для розжига камина, печи, древесины и угля. Это универсальный тен для розжига каминов, печей. С его помощью вы сможете с легкостью разжечь уголь, древесину в любую погоду, буквально за считанные минуты. Сейчас мы произвели включение и при помощи диммера выставили тен в максимальную мощность 3 кВт. И ожидаем, пока тен нагреется. Ну а пока берем дрова и ждем буквально 1 минуту, для того, чтобы наш тен смог практически сразу разжечь бревна или уголь. Тен выполнен из высококачественной нержавейки, очень удобный при перемещении, так как у него есть пластиковая ручка для транспортировки. Итак, с момента включения прошло около 30 секунд, и мы уже вполне можем выкладывать бревна прямо на нагретый тен. И будем же наблюдать за процессом. Как видим, древесина моментально выпускает дым. Огонь также не заставил нас долго ждать. Буквально в течение 20 секунд у нас уже появился огонь. И после этого следует уменьшить мощность на диммере до 1 кВт. А после того, когда огонь хорошо разгорится, надо и вовсе выключить тен и извлечь его из зоны огня и убрать его в безопасное место. Тен также можно использовать без диммера. Но после того, как вы смогли разжечь уголь и древесину, вы должны выключить его из розетки и затем извлечь его из огня, чтобы не нагреть оболочку тена, так как температура угля достигает порой до 2000 градусов. Сейчас мы производим выключение при помощи диммера и ставим мощность по нолям. И наш огонь уже по инерции будет догорать. Как видим, огонь уже разгорелся, и мы можем убирать тен в безопасное место для полного остывания. Сейчас мы покажем холодную зону на тене, за которую при необходимости можно браться голыми руками. Холодная зона не подвержена нагреву. А теперь взяли за ручку, встряхнули от оставшихся на тене древесины и убрали в безопасное место. На всю нашу продукцию имеются международные сертификаты качества, а также множество запатентованных технологий. Спасибо вам за просмотр. Ставьте обязательно пальцы вверх, подписывайтесь на канал. До свидания.